Готово. Формула ремонта. Программа для тех, кто делает ремонт или думает о нем. Здравствуйте, друзья! Это программа «Формула ремонта». Меня зовут Александр Семочкин. Сегодня будем говорить о том, какие ошибки мы с вами совершаем, самонадеянно решив осилить ремонт без дизайнера. Ну а помогать мне разбираться в тонкостях ремонта помогут Лилия Абалихина, мультидисциплинарный дизайнер, главный дизайнер Киранова. Здравствуйте, Лилия. Добрый день. И Ирина Генералова, дизайнер интерьеров. Здравствуйте, Ирина. Здравствуйте. Давайте начнем с ошибок клиента, которые люди чаще всего совершают самонадеянно, решив делать самостоятельно. Ну да, но самое главное и самая первая ошибка при самостоятельном ремонте — это когда люди не продумывают планировку. То есть чем это чревато? Самое, наверное, болезненное — это неправильные выводы электрики. То есть если мы заранее не имеем перед собой будущую планировку, то мы можем ошибиться с выводами электрики, и у нас розетка может оказаться за тумбочкой, или каких-то вообще не хватает розеток, выключателей. Плюс, когда мы проектируем кухню, то это тоже нужно на этапе прям самом черновом, на этапе проектирования запланировать все правильные выводы для кухонной техники. Ну и потом дизайнер — это человек, у которого есть большой опыт, и который может вам еще и посоветовать при этом. Но еще есть такая проблема, как незаконные перепланировки. Очень часто мы хотим снести все, но не помним о том, что это нужно все узаканивать. Да, а вот какие страхи клиентов, какие страхи бывают у клиентов? Чего клиенты боятся? Потому что иногда ты боишься куда-то шагнуть, потому что понимаешь, что не осилишь это самостоятельно, и поэтому оставляешь это на потом. Ну да. А основным страхом у клиентов бывает такое, что вот я сейчас сделаю ремонт, а через год мне это уже разонравится. Ну, здесь дизайнер может помочь, грамотно задав вопросы и как психолог, поняв, в каком интерьере, в каком пространстве данному человеку будет комфортно многие годы. Да. Ну и потом не все клиенты, например, знают то, что сейчас происходит на рынке. Ну, например, вот мы общаемся с вами и будем чуть попозже общаться про керамогранит. Например, керамогранит — это абсолютно разных масштабных. Есть такие масштабные плитки керамогранита, и я думаю, что у человека тоже есть опасения это очень работать с таким распространенный материалом. Страх, да, очень распространенный сейчас страх. Может, это по старинке как-то идет, но многие люди боятся работать именно с крупным форматом керамогранита и отдавая предпочтение мелкой какой-то плитке. Но сейчас это не актуально, некрасиво. Люди просто не знают, что даже в маленьких пространствах, даже в наших реалиях все равно мы будем честны друг с другом, что все равно санузлы у большинства людей небольшие, но даже в небольших санузлах лучше использовать крупный формат, ну или средний хотя бы формат плитки. Это будет смотреться стильно, актуально и долгие красиво. годы будет радовать, ваш взор, глаз, и будете себя чувствовать прекрасно. Лилия, дизайнеры не боятся работать с крупным форматом керамогранита? Нет, дизайнеры как раз очень любят крупный формат. Их задача убедить в его необходимости заказчика, как правило. В принципе, дизайнеры гораздо лучше относятся ко всем новшествам в строительных материалах, потому что они с этим работают постоянно, и то есть имеют опыт и могут оценить. Заказчику с этим, конечно, сложнее. У вас выстроена система взаимоотношений с дизайнерами, насколько я понимаю, все свои новые коллекции и новые интересные подходы, которые вы продвигаете, вы в том числе в первую очередь знакомитесь с этим дизайнером. Да, конечно, мы, когда выпускаем новые коллекции, мы проезжаем по городам России, собираем мероприятия с дизайнерами, делаем презентации, показываем новинки, собираем обратную связь. И в дальнейшем мы даже хотим создать фокус-группу из дизайнеров с разных точек России, с которыми вместе мы будем создавать новые коллекции. Ирина, у вас прекрасное будущее, есть возможность попасть в эту фокус-группу. Что делать людям, если вот ремонт хотят свежий, современный, стильный, но нанять дизайнера говорят: нет, попробуем сами?
Ну, в первую очередь людям нужно не торопиться и грамотно подойти к этому вопросу, сделать хороший обмерный план, хорошую планировку, продумать с конкретной мебелью, которая будет в их будущем интерьере. Сейчас у нас есть замечательная возможность обратиться в шоурумы, которые предоставляют бесплатно дизайн-проект. а, Будущей мо- квартиры. Лиль, вот, кстати, а у вас можно в Киранове сделать бесплатный дизайн-проект в шоуруме в новом? Конечно, можно. У нас работают профессиональные дизайнеры именно с образованием, то есть они помогут и с точки зрения дизайна сделать проект, посоветуют, как лучше сделать, подберут и цветовые сочетания, выберут самый подходящий формат и коллекцию, подберут также сантехнику, подберут все там комплектующие, подберут затирку. Также они нарисуют дизайн-проект в программе, можно будет посмотреть даже в 3D в VR-очках, то есть прям уже ощутить Супер. себя непосредственно в том помещении, которое мы делаем. В нашей прошлой программе мы говорили, что в основе всего и в основе ремонта в том числе стоит человек. А вот к Ирине обращусь. Вы тоже обращаете, как дизайнер, большое внимание на человека, на вашего Конечно. заказчика, чем он занимается, что он любит, какую музыку слушает и все остальное. Однозначно. Человек это, конечно, центральное лицо в будущем интерьере. И задача дизайнера как раз создать такое пространство, в котором ему будет комфортно, задать грамотные вопросы, чтобы понять, какие привычки, какие бытовые потребности у этого человека, чтобы долгие годы этот интерьер радовал, только не вызывал потребность что-то изменить. Лиля, в чем преимущество работы с дизайнером? Вот если все-таки мы отринем все наши сомнения и страхи и решимся, что для нового ремонта нам нужен дизайнер. Ну, конечно, тут преимущества неоспоримые. Во-первых, дизайнера есть огромный опыт. То есть человеку не нужно гуглить, где что купить, ездить самому по магазинам. Дизайнер — это такой Google в сфере ремонта, который полностью подскажет все и поможет именно сократить время. И человек может продолжать свою обычную жизнь, при этом делая ремонт. То есть это такой комфортный ремонт. Мы с вами говорили про керамогранит больших размеров, и вот у меня, кстати, вопрос. А есть ли универсальные специалисты, в том числе, которые работают с керамогранитом, или под каждый формат должен быть свой узкий специалист? Вот эта ошибка частая, распространенная среди заказчиков, что они обращаются к специалистам-универсалам. Вот я хочу предостеречь и дать такой совет, чтобы не доверяли таким специалистам, потому что все-таки под каждую задачу свой исполнитель. Нет. Лиля, у нас на рынке уже есть хорошие, грамотные профессионалы, которые умеют работать с широким форматом торговой марки Киранова. Да, конечно, есть. И мы в нашем шоуруме Киранова можем порекомендовать те бригады, которые проходили у нас обучение, которым мы доверяем, которые делают работу высокого качества. Вот это очень важно. То есть вы обучаете специалистов, в том числе и бригады, работать с вашим материалом. Да, конечно, мы рассказываем об особенностях нашего материала, о том, как мы рекомендуем его укладывать, что нужно учитывать, и с этой информацией результат получается наилучший. Ирин, вы уже впечатлились новой коллекцией торговой марки Киранова? Побывали ли в новом шоуруме? Да, я побывала в новом шоуруме, и даже до этого мы знакомились, как только вышла коллекция, была презентация. Ну, если честно, да, я горда, что в нашем городе есть такое производство, и на самом деле коллекция очень красивая, и она именно с философией, с волжской какой-то, с волжским вайбом, все такое родное, наше, самарское. Ну, она и соответствует всем тенденциям современным, то есть все модно, актуальное. Ну, действительно, как говорила Лиля в прошлой нашей программе, это прекрасное место для вдохновения. Я понимаю, что дизайнеры уже точно Ну приезжают да. к вам, вдохновляются и впечатляются, но осталось дело за малым — доехать нам всем и нашей аудитории, которая нас слушает, для того, чтобы оказаться в вашем шоуруме, ну и впечатлиться, и придумать какие-то новые, родить идеи для будущего ремонта, как-то по-другому взглянуть на свою квартиру. А вот уже с дизайнером или без дизайнера, это каждый решает самостоятельно, но мы расставили для вас маячки, и все-таки советуем обращаться к дизайнеру. Спасибо огромное. Ну а куда бежать? Где находится шоурум и где представлена шикарная коллекция в большом объеме Киранова, мы узнаем из рекламной странички, которая будет прямо сейчас.
Современный. Дизайнерский. Керамогранит и элегантная сантехника. В стильных и многофункциональных шоурумах Керанова. Широкий ассортимент. Напрямую от производителя. Всегда в наличии. Бесплатный дизайн-проект. Гарантия возврата. Керанова. Формула ремонта.